Как парусники ходили против ветра? Это происходило за счет сочетания направления ветра и формы парусов. Паруса работают как крылья. Парус, установленный под определенным углом к ветру, может создать импульсную силу, отталкивая корабль вперед. Главное здесь — угол атаки паруса к ветру и его форма, которая может напоминать изогнутое крыло самолета. Для движения против ветра парусники использовали лавировку. Судно перемещалось зигзагами, поочередно меняя направление на левый и правый борт.